на Донбассе ветер северный, он сам в себе всегда уверенный и продвигается размеренно, покоя не дает врагам. Наемники глядят растерянно, когда подует ветер северный, ведь полетят, как листья с дерева, души к французским берегам. Ошеломит врага сюрпризами, для клоунов всегда с репризами, и не считается с капризами, сотрет любые Брэдли в пыль, пестрят журналы пресс-релизами, какие ждут в России вызовы. А знаете, режим безвизовый, у ветра северного стиль. Донбасс ведь не Централ, подумайте. Исчезните тут в адском омуте, родную мать потом не вспомните. Увы, процесс уже необратим, пробелы в памяти заполните. Как в 45-м не закончите, получат все по морде, сволочи. Устроим, так сказать, мейнстрим. А на Донбассе ветер северный, он временем давно проверенный. Макрон, чего глядишь, рассеянно, похоже, лишнего сболтнул. Спросил французского он меренно: ты чё несешь пургу намеренно? Забыл, как в прошлом ветер северный Бонапарта лихо пнул. Забавная была истерика, жаль, что в яслях была Америка. Ей непонятна диалектика, надеясь на свое бабло, она повсюду лезет подлая, тем паче с европейской кодлою. С разбитой снова будет мордою, для русских это ремесло.